Что осталось? Радиограмма с центром. Москва відповіла. Читайся. 17 3-11. Дорогие товарищи. 26 3 5 5-7-43. Германия ультимативно требует от нас возвращения флота в Севастополь. 11, 3, 3, 5 не давая никаких гарантий, что он не будет захвачен ими или Центральной Радой. 27 3 0, 0 3, Наш морской представитель мирной делегации в Киеве донес, что немцы требуют участия нашего Черноморского флота в войне империалистической, на что Центральная Рада склонна согласиться. 24-77-303-1 на наше предложение немцам оставить флот в Новороссийске под гарантию, что он оттуда не выйдет, дан отрицательный ответ. Все дипломатические попытки обеспечить Черноморский флот в Новороссийске, в Новороссийске оказались тщетны. При таких условиях и при беззащитности новороссийской суши принято решение. 703-21 Принято решение ну? уничтожить суда в новороссийские, чтобы они ни в коем случае не могли быть использованы Германией. Срок немецкого ультиматума истекает 14 июня. Флот должен быть уничтожен. понять, что правительство решается на эту страшную меру только потому, что другого исхода нет. 24-32 Ульянов. 31-43 Ленин. Кто ж будет топыть корабли? Кто возьми на себе пустити всю эскадру на дно? Кто ж? Эсминец звонки! Эсминец звонки готовы пить на дно, але топить кораблів не будет. А кто ж? Эсминец Хаджибей сам пьет на дно, але топить кораблів не будет. Пылки! Эсминец с пылки на дно, але топить эскадру не может! Так кто ж сважится из вас? Минер Гайдай! апарату І виконає наказ комітету. Весь мінецьке пустить мінами на дно ескадру і сам загине. Передати по ескадрі, зняти команди кораблів на берег. Єсть! Лейтенант Корн. Я. На вас, Олександре Петровичу, комітет покладає історичне завдання знищити бойові кораблі. Приготуйтесь! Єсть, товариш Стрижень. Есмінець Керщ виконає все, що накаже комітет. Піднять на кораблях прапор! Умру, але не здаюсь! Єсть піднять на кораблях прапор! Умру, але не здаюсь! Вести мини-аппараты на корабли? Есть мини-аппараты. О кораблях Черноморской эскадры, что гинут за революцию, в Ще не пішов на дно. Лінкор, свободна Росія. Зривається броня. Летять, броні башни! Лінкор перевертається! Перший лінкор! Свободная Росія! Дим! Прощай! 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 Прощай, товаришу! Прощай! Эсминец стремительный. Прощай, Хаджибей. Прощай, эсминец Керч! Прощай, пылки. Радист, зараз дай останню радиограмму за останнього корабля Черноморского флоту. Всем, всем, всем. Боевый корабль Керч идет на дно, снищивши суд до Черноморской эскадры, которые честно загинули за пролетарскую революцию. Тривайтесь, товарищи! Чорномарцы идут на допомогу революции!